Всем доброго времени суток. Сегодня покажу песни группы Кино «Стук». Сначала проиграю немножко, потом объясню. Проводам, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пора, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатках в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу, может сердце, а может стук в дверь. И тогда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово в дверь. Вот таким макаром можно сыграть данную песню. Будет здесь простой бой-галоп. Получается, резко бьем вниз, вверх, вниз. И потом акцентирование по всем. Я делаю это, пальцы делаю щепоткой, чтобы вниз сыграть ногтем указательного пальца, вверх большим. Итак, начнем с вступления. Вступление, следующие аккорды: EM, G, D, AM, HM и Фа диез минор. Ставим аккорд EM, делаем такие удары. Делаем тремоло, потом глушок. У кого не получается делать глушок, можно просто струны, палец большой положить в правой руке. Делаем так. Дальше аккорд соль. Потом ставим аккорд D. Делаем. Первый раз делаем тремоло. Потом второй раз, когда мы делаем, мы нажимаем мизинчик на первую струн третий лад. Потом сразу ставим аккорд АМ и опять делаем тремоло. Делаем тремоло, заглушили, еще раз тремоло. Потом аккорд HM. Тоже сделали тремоло и заглушили. И потом Фа диез минор и два раза тремоло. В этот момент можно маленько аккорд отжимать. Вот так повторяется два раза. Вторая часть играет следующим образом. Уже идет бой-галоп. Вниз, вверх, вниз и по всем. Ставим аккорд EM, играем два раза такой бой. Аккорд соль мажор, один раз бой играем. Так. Делаем Фа диез минор, делаем тремоло, потом соль, еще раз тремоло. И ставим аккорд до мажор в положении на 8-м ладу. Играем два раза такой бой. Потом Си минор, один раз бой такой играем. И потом соль, мажор и Фа диез минор. Играем по разу галоп. Вот, в принципе, все вступление. Так вот оно играется. Играем теперь куплет. Ставим аккорд EM. Струн, провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пора. Ставим аккорд ля минор АМ. Я беру его на бары тоже.
Потом вторая точка повторяется, и пальто на гвозде, шарф в рукаве, шепчут в карманах, шепчут подожди до утра, снова аккорд АМ, до утра. Дальше вторая точка, тот странный звук. Можно сыграть вот таким способом. Аккорд ЕМ, тот странный. Я играю, можно сразу поставить с аккорда ЕМ аккорд соль. Но я играю через фа минор. Тот странный звук. Ставлю аккорд фа минор. И получается такой, как переходик. Звучит это так. Тот странный звук. Тот странный звук. Просто такой. Соль мажор. Струк. Зовет аккорд ля минор. В дорогу ЕМ. И потом повторяем. Может сердце, а может стук в дверь. И тогда я оглянусь на пороге. Я скажу. Последнюю точку мы играем так. Я скажу. Я играю тоже через аккорд соль мажор. ЕМ. Я. Соль. Ска. И аккорд ля минор. Скажу одно лишь Д. Слово. И в дверь. Дверь ходим на ЕМ. А может просто я скажу одно лишь слово. Просто играем ЕМ, АМ и Д. У кого не получается через соль пройти. Я скажу одно лишь слово в дверь. Ну, можно сделать такое в конце. В дверь. Просто ставим шестую струну 12 ладу, бьем, спускаемся до первого, ставим аккорд ЕМ и дальше пошел проигрыш. Или так играем так. Я скажу, ну, через соль. И ми, соль, ля. Дверь. А дальше идет как вторая часть проигрыша. Для разнообразия можно сыграть ее так. Играем как начало песни. Ми, соль, Д, ля, си. И в конце мы делаем так. Мы в вступлении играли просто на аккорде фа. А здесь мы играем соль, фа. Потому что, чтобы два раза не играть проигрыш, после первого и второго куплетов можно сделать сначала так. А второй раз уже после второго сыграть как вторая часть. Вот, в принципе, и вся песня. У кого не получается играть таким боем, ну, можно сначала сыграть обычный. Ну, таким боем обычным сыграть вниз, вверх, заглушка. Все, просто аккорды все те же самые. Вот такая песня на сегодня. Благодарю всех за внимание. Всем спасибо, всем пока.